Здравствуйте, дорогие друзья! Мы представляем вам второй выпуск подкаста из раздела «Аускультация сердца». Сегодня мы поговорим о сердечных шумах и их значении в диагностике заболеваний сердца. Чтобы лучше понять, что такое сердечный шум, вспомним, как кровь движется по сосудистому руслу. Нормальное течение крови является ламинарным, то есть без пульсации и перемешивания. Его можно представить как множество концентрических слоев, движущихся в одном направлении с различной скоростью. У стенок сосуда скорость потока наименьшая, а в центре наибольшая. Концентрические слои жидкости бесшумно скользят относительно друг друга, практически не перемешиваясь. Но при резком ускорении потока или же в случае возникновения препятствия на его пути, например, при сужении просвета кровяного русла, а также при понижении вязкости крови, течение становится турбулентным, говоря простым языком, беспорядочным. И возникают шумы, которые мы можем выслушать с помощью стетофонэндоскопа. Для описания сердечных шумов использую следующие характеристики. Первое. Время выслушивания шума относительно фазы сердечного цикла. Вторая. Его длительность. Третье. Интенсивность. Четвертое. Проведение в отличные от области выслушивания зоны. И последнее. Пятое. Изменение характера шума в ответ на различные действия. Что ж, весьма обширный список. Пожалуй, пройдемся по нему и подробно разберем каждую из характеристик. В зависимости от того, в какую фазу сердечного цикла выслушивается шум, различают систолические, диастолические и непрерывные шумы. В систолу, то есть в период сокращения желудочков, в результате тех или иных изменений могут быть выслушаны 4 основных вида шума. Первый вид, который звучит на протяжении всей систолы, это пансистолический. Его также называют голосистолическим шумом. Второй – это ранний систолический или протосистолический шум, появляющийся одновременно с первым тоном и прекращающийся к середине систолы. Третий вид – это мезосистолический шум, занимающий краткий период середины систолы. И последний – четвертый вид шума – поздний систолический, который возникает примерно в середине систолы и выслушивается вплоть до появления второго тона. Среди диастолических шумов выделяют 3 основных вида. Первый – это ранний диастолический или протодиастолический. Возникает одновременно со вторым тоном и заканчивается к середине диастолы. Второй – мезодиастолический. Появляется после второго тона и занимает середину диастолы. Третий – поздний диастолический или пресистолический. Начинается незадолго до первого сердечного тона. Непрерывные шумы, как и следует из их названия, слышны на протяжении всего сердечного цикла. Интенсивность шума или его громкость оценивается по шкале Левина и имеет 6 градаций. Шум первого класса настолько слаб, что распознается только при максимальной концентрации внимания на нем. Шум второго класса тоже тихий, однако достаточно звучный, чтобы быть услышанным сразу же в начале прослушивания. Шум третьего класса довольно громкий и хорошо различимый. Шум четвертого класса громкий и сочетается с дрожанием. Дрожанием называют пальпируемое ощущение вибрации, которое тактильно похоже на кошачье урчание. Дрожания появляются, как правило, при высокой турбулентности вследствие большого градиента давления. Шум пятого класса настолько громкий, что может быть услышан, едва рецептор мембраны фонендоскопа прикоснется к грудной клетке. И, наконец, шум шестого класса слышен уже при приближении мембраны фонендоскопа к поверхности грудной клетки еще до момента соприкосновения с ней. Область выслушивания – это зона максимальной громкости шума. Обычно для ее описания используют ориентиры стандартных точек аускультации. Шумы из исходной точки могут проводиться в различные участки, места и радиации, соответственно направлению турбулентного тока крови. Наконец, схожие шумы можно отличить друг от друга при их изменении в результате проведения различных приемов. Эти приемы меняют условия наполнения сердца кровью. К примеру, это может быть проба Вальсальвы, которая заключается в форсированном выдохе при закрытых дыхательных путях. Действие метода основывается на изменении давления в грудной и брюшной полостях при натуживании пациента. В результате изменяется гемодинамика или ток крови по сосудам. Все процессы можно разделить на 4 фазы. Первые 2 фазы соответствуют периоду напряжения, последние 2 – периоду расслабления после натуживания. Сначала происходит механическое спадение крупных вен
из-за чего снижается приток крови к сердцу. Это вызывает снижение сердечного выброса, артериального давления и рефлекторное увеличение частоты сердечных сокращений. В начале расслабления пациента приток крови к сердцу восстанавливается, повышается выброс крови в аорту и увеличивается артериальное давление. С рецепторов каротидного синуса сигнал передается на ядра блуждающего нерва, действие которого приводит к уменьшению частоты сердечных сокращений. Такая последовательность реакций осуществляется в здоровом сердце и сосудах. Теперь поговорим об отдельных шумах, которые возникают в норме и при различных патологиях сердца. Наиболее важная классификация шумов разделяет их на органические и функциональные. Органические шумы возникают в результате структурного поражения клапанов и других анатомических образований сердца. В основе функциональных шумов лежат следующие причины: ускорение движения крови через анатомически неизмененные отверстия или снижение вязкости крови. Функциональные шумы, как правило доброкачественные, существенно не влияют на гемодинамику и в целом не являются предвестниками патологии сердечно-сосудистой системы. Специалисту очень важно уметь различать функциональные и органические шумы, так как последние всегда свидетельствуют о патологии. Сальваторе Манжони в своей книге «Секреты клинической диагностики» приводит 5 правил, позволяющих различать функциональные шумы от патологических. Правило первое. Судите о шумах как о людях, по компании, которая их окружает. Если шумы сопровождаются различными симптомами, характерными для поражения сердца, изменениями на ЭКГ или рентгенограмме грудной клетки, то такие шумы следует считать патологическими, пока не будет доказано обратное путем тщательного, как правило, инструментального обследования. Второе правило касается довольно часто выслушиваемых шумов в точках аускультации полулунных клапанов. Функциональный систолический шум всегда сопровождается нормальным вторым тоном, а патологический соседствует с приглушенным или вовсе отсутствующим вторым тоном, что свидетельствует о плохой подвижности и патологии створок. Оставшиеся 3 правила довольно короткие, но весьма емкие. Все пансистолические и поздние диастолические шумы патологические. Все диастолические шумы патологические, кроме редчайших исключений. И все непрерывные шумы патологические, пока не будет доказано обратное. Конечно, эти правила не абсолютны, но будут весьма полезны в практике врача. С точки зрения патофизиологии, они основываются на том, что градиенты внутрисердечного давления и скорости потоков крови максимальны в раннюю систолу и до ее середины. Поэтому функциональные шумы затрагивают обычно этот временной промежуток, а в позднюю систолу и в диастолу они обычно не образуются. В остальных случаях наличие шумов свидетельствует о высоком градиенте давления, как правило, обусловленного структурной патологией. Итак, какие требования предъявляются к истинным функциональным шумам? Во-первых, они должны быть систолическими. Во-вторых, они должны быть тихими, то есть обычно не выше 3-й градации по шкале Левина. В-третьих, они должны оканчиваться до середины систолы. В-четвертых, они не должны сопровождаться другими патологическими симптомами поражения сердечно-сосудистой системы. Функциональные шумы, как правило, исчезают при изменении положения тела или после пробы Вальсальвы. Давайте разберем некоторые частные примеры функциональных шумов. Детским кардиологам следует помнить о функциональном шуме Стилла. В начале 20 века сэр Фредерик Джордж Стилл в своем руководстве по педиатрии описывал этот шум следующим образом. Он обладает своего рода музыкальностью и не свидетельствует о какой-либо патологии. Его характерное свойство – это сходство со звуком лопнувшей натянутой струны. Каково бы ни было его происхождение, полагаю, он истинно функционален, что исключает любое органическое, как врожденное, так и приобретенное поражение сердца. Шум Стилла – это наиболее часто встречающийся функциональный шум изгнания у детей дошкольного возраста. Он обусловлен прохождением крови через аортальный клапан и лучше всего слышен по левой парастернальной линии в средней или нижней трети грудины. Этот шум тихий и низкочастотный, имеет музыкальный оттенок, сходный со звуком дрожащего натянутого шнура.
Еще один функциональный шум изгнания – легочный, вызван током крови через клапан легочной артерии. Его выслушивают над средней или верхней третью левой парастернальной линии. Так как шум высокочастотный, то используется мембрана фонендоскопа. Этот шум изгнания часто слышен у худых подростков. Систолический легочный шум изгнания становится громче в положении лежа на спине и затихает при переходе в вертикальное положение. Пример непрерывного функционального шума – это шум, слышимый над одной или обеими молочными железами на поздних сроках беременности. Он обусловлен повышением объема и скорости кровотока в грудных артериях и, как правило, исчезает с завершением лактации. Шум можно заглушить, прижав стетоскоп к коже в области его максимальной интенсивности. Экзотическая редкость – это диастолический функциональный шум. Он выслушивается обычно у детей, возникает одновременно с третьим тоном. Однако данный шум – исключение, и его следует априори считать патологическим, пока не будет доказана функциональная природа его происхождения. А сейчас поговорим о шумах в рамках их возникновения в определенную фазу сердечного цикла. Систолические шумы. Систолические шумы подразделяются на шумы изгнания, которые могут быть как функциональными, так и органическими, и на шумы, возникающие вследствие регургитации. Систолический шум изгнания возникает вследствие поступления крови в один из магистральных сосудов через полулунные клапаны. Он начинается непосредственно за первым тоном, имеет нарастающую, убывающую или, иначе говоря, ромбовидную форму. Шумы изгнания средне- и низкочастотные, что помогает отличить их от шумов регургитации, которые являются высокочастотными. Механизм, объясняющий ромбовидную форму шума изгнания, следующий. Градиент давления, а следовательно и громкость шума, возрастает в первой части систолы желудочков до середины систолы. Максимум интенсивности шума приходится как раз на этот период. Затем скорость потока крови снижается, что приводит к уменьшению градиента давления. В результате вторая часть шума имеет убывающий характер. Перейдем к отдельным вариантам шумов изгнания. Первая причина возникновения систолического шума изгнания, на которую хотелось бы обратить ваше внимание, это аортальный стеноз. Аортальный стеноз бывает трех основных типов – надклапанный, клапанный и подклапанный. Каждый из них имеет некие особенности аускультативной картины. Начнем, пожалуй, с самой распространенной формы – аортального клапанного стеноза. Основные причины данной патологии – это врожденный двустворчатый клапан, сифилис, кальцификация аортального клапана или его ревматическое поражение. Для того, чтобы появился выявляемый в покое шум изгнания при стенозе аортального отверстия, необходимо, чтобы оно было сужено менее чем на 50%. Это значит, что ранний или слабовыраженный аортальный стеноз может оказаться незамечен, если обследование проводится только в покое. Физическая нагрузка повышает сердечный выброс и, следовательно, может увеличить интенсивность шума и вероятность его распознавания. Не будет лишним вспомнить, какова площадь нормального аортального отверстия у взрослых и площадь его же при различных степенях стеноза. Норма равна 3 квадратным сантиметрам. При уменьшении размера отверстия до 1,5 квадратных сантиметров стеноз расценивают как небольшой, до 1 квадратного сантиметра как умеренный. Если отверстие сужено до 0,7 квадратных сантиметра, то такой стеноз является тяжелым. Если менее 0,7 квадратных сантиметра, то подобный стеноз является критическим. Шум аортального стеноза лучше всего слышен в области второго межреберья справа от грудины вниз до верхушки сердца. По звуковым характеристикам он нарастающий, убывающий, мезосистолический, среднечастотный, грубый, скребущий и радиирует по ходу сонных артерий. Для аортального стеноза характерно сочетание систолического шума изгнания с ослабленным артериальным пульсом, усиленным верхушечным толчком, пальпируемым дрожанием, электрокардиографическими признаками гипертрофии левого желудочка и симптомами обструкции выносящего тракта, такими как одышка,
головокружение вплоть до обмороков при физической нагрузке и боли в груди. Подклапанный аортальный стеноз чаще всего является проявлением обструктивной формы гипертрофической кардиомиопатии, которая представляет из себя асимметричное утолщение межжелудочковой перегородки. Шум при гипертрофической обструктивной кардиомиопатии зачастую лучше всего выслушивается на верхушке сердца, поэтому его иногда трудно отличить от шума при митральной недостаточности. Изменение характера шума может быть достигнуто проведением приемов, влияющих на конечный диастолический объем левого желудочка. Уменьшение конечного диастолического объема приводит к приближению межжелудочковой перегородки к передней створке митрального клапана, что усиливает обструкцию и шум. Напротив, увеличение объема левого желудочка увеличивает расстояние между перегородкой и передней створкой клапана, уменьшая обструкцию и ослабляя шум. Обратите внимание, что эти же приемы могут усиливать или ослаблять шум при пролапсе митрального клапана. Какие условия увеличивают конечный диастолический объем левого желудочка? Прежде всего это выдох, пассивный подъем ног на 20 секунд и приседания на корточке. Уменьшают наполнение левого желудочка, в свою очередь, это вдох, проба вальсальвы и подъем из положения сидя на корточках. Эти приемы связаны прежде всего с уменьшением или увеличением преднагрузки за счет депонирования крови или выхода ее из депо в циркуляторное русло. Пассивный подъем ног и приседания на корточке – это пробы, которые при ослаблении шума с высокой чувствительностью и специфичностью свидетельствуют о гипертрофической обструктивной кардиомиопатии. Надклапанный аортальный стеноз обычно обусловлен изолированным локальным сужением над синусами вальсальвы. Области выслушивания этого шума – еремная ямка или первое межреберье справа. Заболевание довольно редкое. Сочетается с такими врожденными аномалиями, как гиперкальциемия и лицо эльфа, широкая расстановка глаз, вздернутым кончиком носа, мешковатыми щеками и маленьким подбородком. Шум изгнания при стенозе легочной артерии отличается от шума аортального стеноза в первую очередь локализацией. Шум при аортальном стенозе лучше всего слышен во втором межреберье справа, тогда как при стенозе легочной артерии во втором межреберье по левой парастернальной линии. Шум при стенозе легочного ствола становится громче на вдохе. Перейдем к систолическим шумам и регургитации. Они возникают вследствие появления градиента давления, вызывающего обратный ток крови через аномальные или патологически измененные отверстия, такие как дефект межжелудочковой перегородки, негерметично смыкающийся митральный или трехстворчатый клапан, или шунт между областями с высоким и низким давлением при открытом артериальном или боталовом протоке. Поговорим об отдельных случаях возникновения систолического шума регургитации. Митральная регургитация. Причины митральной регургитации достаточно разнообразны. Она может быть обусловлена как патологией самих створок клапанов, сухожильного кольца, хорд или сосочковых мышц, так и нарушением структуры левого желудочка в результате, например, дилатационной кардиомиопатии. Шум при митральной регургитации наиболее громкий на верхушке и радиирует в левую подмышечную и межлопаточную область, высокочастотный, с постоянной интенсивностью. В зависимости от причины регургитации он может занимать всю систолу или же начинаться с середины систолы и достигать максимальной громкости к появлению второго тона. Лентовидный пансистолический шум более характерен для митральной регургитации вследствие ревматического поражения клапанов. Напротив, шумы, начинающиеся в середине систолы, увеличивающие громкость к началу второго тона, более характерны для пролапса митрального клапана и дисфункции сосочковых мышц,
Поскольку сосочковая мышца не сокращается должным образом, ее сухожильные хорды по мере уменьшения размеров полости желудочка удлиняются. Это приводит к появлению нарастающего шума, интенсивность которого в течение всей систолы усиливается. Трикуспидальная регургитация. Какие причины приводят к первичной трикуспидальной регургитации? Прежде всего, к ним относится поражение клапана в результате травмы или эндокардита. Причем стоит сказать, что трехстворчатый клапан наиболее уязвим у наркоманов. Также причиной регургитации могут послужить врожденные пороки, такие как, например, аномалия Эпштейна, когда створки правого атриовентрикулярного клапана исходят из стенок правого желудочка, а не из предсердно-желудочкового кольца. Вторичная трикуспидальная регургитация обычно развивается при перегрузке правого желудочка давлением, что происходит при легочной гипертензии или при перегрузке объемом, к чему приводит дефект межпредсердной перегородки. Постепенно развивающаяся дилатация правого желудочка способствует расхождению створок клапана и развитию клапана недостаточности. Шум трикуспидальной регургитации лучше всего выслушивается внизу у левого края грудины или в эпигастральной области. Шум пансистолический, достаточно громкий, при небольшой физической нагрузке, пассивном поднимании ног, приведении колен к груди он становится интенсивнее. При дефектах межжелудочковой перегородки возникает пансистолический шум, который прослушивается у левого края грудины в четвертом межреберье. Он тем громче, чем выше градиент давления и чем меньше по размеру дефект. По мере роста легочной гипертензии, уменьшающей градиент давления между левым и правым желудочками, интенсивность шума убывает. Диастолические шумы сердца. Пришел черед вспомнить о диастолических шумах. Как уже было сказано ранее, диастолические шумы в подавляющем большинстве патологические, за редким исключением. Основных причин появления диастолических шумов всего три: стеноз митрального или трехстворчатого клапанов, регургитация крови при недостаточности полулунных клапанов или изредка дефект межпредсердной перегородки. Шум при митральном стенозе. Начнем со стеноза митрального отверстия. Причинами митрального стеноза могут служить ревматическая лихорадка, вызывающая хроническое воспаление, фиброз и сращение створок клапана, часто с последующей его кальцификацией, врожденная аномалия, при которой из одной сосочковой мышцы выходят хорды, прикрепляющиеся к обеим створкам клапана, и довольно редкая причина – миксома левого предсердия, когда опухоль частично обтурирует проток. Шум при митральном стенозе лучше всего выслушивать в области верхушки. Он мезодиастолический и начинается после щелчка открытия, который, стоит заметить, удается выслушать не всегда, и затем продолжается в течение всей диастолы. Форма шума довольно сложна и выглядит следующим образом. Сначала громкость шума возрастает до максимума в середине диастолы, вследствие проталкивания крови из предсердий в желудочке через стенозированный клапан. А затем наступает убывающая фаза, но с поздним пресистолическим усилением шума, что соответствует сокращению предсердий в конце диастолы. Это, в свою очередь, объясняет отсутствие данного компонента при развитии трепетания предсердий. Шум при митральном стенозе настолько низкочастотный, что выслушивается только стетоскопом и при положении обследуемого на левом боку. Шум при стенозе трехстворчатого клапана лучше всего выслушивается в области основания мечевидного отростка и немного проводится вправо. Учтите, что если правый желудочек значительно дилатирован, он может оттеснять левый желудочек сзади и оказываться в области верхушки, вследствие чего изменится и область выслушивания шума.
Шум при аортальной регургитации. Причины аортальной регургитации – это поражение фиброзного кольца аортального клапана или дилатация дуги аорты. Типичными аускультативными признаками аортальной регургитации является постепенно ослабевающий диастолический шум и щелчок изгнания. При поражении аортального клапана его створки закрываются недостаточно плотно, поэтому кровь из аорты во время диастолы затекает обратно. Желудочек не выдерживает такой нагрузки и происходит его компенсаторное расширение. При этом может возникнуть два других шума – мезосистолический в середине систолы из-за относительного стеноза створок аортального клапана и так называемый мезодиастолический шум в середине диастолы из-за того, что передняя створка митрального клапана не выдерживает обратного тока крови и создает препятствия. Эти два шума лучше всего выслушивать на промежутке от 2 до 4 левого межреберья. Они могут иррадиировать вплоть до верхушки сердца или по правому краю грудины. Они довольно тихие, их легко перепутать с дыхательными шумами. Поэтому нужно попросить пациента сдержать дыхание на выдохе. Вы прослушали второй подкаст Medical Channel из раздела «Аускультация». Человечество с древности восхищалось сердцем. Его называли органом любви и даже вместилищем души. Мы надеемся, что облегчили вам освоение методики аускультации этого удивительного органа. Ну а в следующем выпуске мы разберем аускультацию легких.